Із запаленням святкових вогнів на новорічній ялинці у Коростині розпочалися новорічно-різдвяні святкування. Як же відмітили новий рік та Різдво мешканці міста? А відповідь на це питання знають люди, що забезпечували безпеку в місті та надавали першу невідкладну допомогу під час свят. Щоб забезпечити належний порядок та безпеку громадян на території міста Коростення, на період свят згідно розпорядження міського голови було визначено відповідальних осіб з числа заступників міського голови, які відповідали за роботу. работу коммунальных и диспетчерских служб. Было заседание комиссии по техногенно-экологичной безпеке, это надзвичайной ситуации, где были представители всех аварийных, всех диспетчерских служб, всех силовых структур, где каждому была поставлена задача подготовки до новогодних праздников, рождественских праздников. Весь жилищно-коммунальный комплекс нашего города во всех предприятиях коммунальных были изданы приказы, где были ответственные лица от руководящего состава коммунальных предприятий, где были аварийные бригады, круглосуточно дежурили, то есть в состав бригад входили дежурные электрики, дежурные слесаря. Наша диспетчерская служба была дополнительно Проінструктурована та городська, яка працює у сполкомі городського совета. Новорічні та різдвяні свята завжди збирають разом велику кількість людей. Аби забезпечити порядок в місті, посилено працювали і правоохоронці. На допомогу їм готові були прийти і соціальні патрулі з працівників Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Все силовые структуры, это городской отдел милиции, был переведен на усиленный режим работы, где в праздники они выставляли от 8 до 10 патрулей и круглосуточно. Плюс за счет Работников, то есть специалистов Державной службы охороны, плюс все личный состав от 30 до 40% личного состава дополнительно, которые заступали в наряды, тоже были задействованы. Наша государственная служба по вопросам чрезвычайных ситуаций, то есть структурное подразделение, пожарно-спасательная служба была переведена на усиленный режим работы. У нас еще в городе дополнительно на случай чрезвычайной ситуации или понижения температуры у нас организовано 5 пунктов обогрева. Незважаючи на те, що всі ми знаємо заходи безпеки під час новорічних та різдвяних свят, для деяких коростенців новорічна ялинка принесла не тільки радість. С 31 на 1 января через Трамфун только прошло 14 человек. То есть Трамфун работал в режиме таком довольно-таки серьезном. Вот, там были случаи, кто ногу, ноги с переломом ног, с переломом рук. Плюс еще дополнительно в такие праздничные дни поступает с переломами и носов, потому что есть и были такие уличные драки парочку у нас было поступало в травмпункт. Что за все эти праздники, к примеру, через травма, травмпункт у нас прошло больше 40 человек. Через вытрезвитель около 30 человек прошло у нас. Приемной на городской больнице. Вот за новогоднюю ночь обратилось 3 человека, которые уже с алкогольным отравлением. Ну, на жаль, к сожалению, даже девчата есть которым по 18-20 лет, которые попадали с алкогольными отравлениями. Служба скорой помощи работала тоже в таком напряженном режиме. Там в сутки было больше 100 вызовов. За все праздники, новогодние, рождественские праздники, нет ни одного, кто бы там обморозился или кто бы там замерз, еще не дай бог. За словами Олега Бошакова, дякуючи Богові чи профілактичним заходам, спрямованим на виявлення неліцензованих чи несертифікованих піротехнічних засобів, в користині жоден мешканець не звернувся за медичною допомогою внаслідок використання ферверків або салютів а от пожежі були. Наша пожарная часть тоже работала в таком напряженном режиме, учитывая, что было несколько таких мелких возгораний. Наши карастенцы видели о том, что в Рождество в 12.30 было загорание по улице Карла Марса двухэтажного дома, где пожар начался со второго этажа. И приходилось нашим пожарным службам все три экипажа задействовать. В принципе, они молниеносно сработали. В течение там, до 10 минут уже три экипажа начали работать. Это не дало о том, что что дом сгорел. Ну, есть повреждения, конечно. Сейчас даже безпека разбирается, причина возгорания, к чему это привело, почему даже в дневное время. Я думаю, разберутся, поставят все точки над «и». Та, как не обошлись новорічні свята и без курьезов, что надолго запам'ятаються господарям. Ну, каждый год есть какие-то такие оригинальные случаи по отдыху наших карастенцев новогоднюю ночь. В этом году был такой экстремальный случай, когда, я не буду называть адрес и улицу, где я приходил, но компания так гуляла, так веселилась, что оборвали батарею отопления, что пришлось вызвать дежурных слесарей и перекрыть отопление. И потом уже восстанавливали уже на следующий день. Но что такой случай был интересный. Отже, новорічні різдвяні свята кожен з нас відсвяткував хто як міг, і спогади теж будуть у всіх різні. Та не забувайте, бережіть своє та близьких життя. Даруйте їм свою увагу, любов та добрий настрій, аніж сум та тяжкі наслідки.